кемпинг, да, делать? Сейчас будет костер. Смотрите. Они будут делать большой костер. Класс. Огонь. Валя, вернись, пожалуйста. Валь, вернись, пожалуйста. Ну пойдем туда, вон где Аришка. Валь, не пожар. Ой. Еще хуже. Еще салют будет. Куда вы пошли? Давай ближе подойдем. Мы не так говорим. Нет, там в эпицентре вообще.